Кастрация кота. Что нужно знать? Плюсы кастрации. Уменьшает риск заболеваний, таких как рак и инфекции. Снижает агрессивное поведение и метки территории. Предотвращает нежелательные беременности. Кастрация помогает вашему питомцу быть спокойнее и счастливее. Минусы кастрации – возможное увеличение веса и изменение метаболизма. Необходимость следить за поведением после операции. Риск анестезии и осложнений. Перед принятием решения посоветуйтесь с ветеринаром. Заботьтесь о своем питомце.